Заводи! Вау! 450 евро, если ты с ней что-нибудь сделаешь. Вот он был раздолбанный, вообще жесть. Получается? Ага. Фух. Жарко стало, да? Ты мне вот сюда рулетку засунь. 330! Сейчас самое сложное. Надо будет это поднять наверх. Вот такой у нас получился пирог. Погнали? Слушай, давно я не катался на этом грузовике таком. Ретромобиль. Где тут у нас? Ручник. Хрусь. Хрусь. Ты заднюю скорость включил? Да, блин, вроде же включил. А то сейчас уедем. Я думал, надо вперед надавить, а оказывается. В прошлый раз у нас был вот такой тарантас. Я когда на таких штуках катаюсь, все время вспоминаю, как я когда-то учился ездить на автобусе. Это был какой-то старый, как они назывались, ЛАЗ или ЛиАЗ какой-то, короче. Прям древний автобус был. И там дядька у нас инструктор был, он там что-то где-то сзади стоял с какой-то палкой и переключал скоростям. Мы тут переключали, а он там что-то втыкал сзади. Очень было забавно. Надо ехать аккуратненько. А то мы оставили... Когда берешь вот такую машину на прокат, в принципе, это стоит недорого, но нужно оставлять касьон, это типа залог. 450 евро, если ты с ней что-нибудь сделаешь, где-то поцарапаешь, то будешь оштрафован. Вообще, хороший день всегда начинается с завоза стройматериала на стройку. Я, если честно, люблю вот это вот мое самое любимое в строительстве, это ездить, заказывать стройматериалы, забирать их, привозить. Вообще думали мы с Машей, что мы повезем на своей машине, думали сделать пару ходок. Но когда пришли в магазин, оказалось, что машина свободная, обычно на них очередь, надо ждать там несколько дней. А тут нам повезло, вот этот замечательный фургон Рено был свободен. Кстати, прикольно, в прошлый раз нам давали грузовик, но мы, правда, гипсокартон везли. Вот он был раздолбанный, вообще жесть, на нем было неудобно ехать. А этот прям мне прям нравится. А что мы везем? Мы везем с Машей вату. Мы купили вату для второго этажа, для утепления наших вот этих вот наклонных стен. Вчера мы купили с ней пароизоляцию, начали потихонечку уже облагораживать стены второго этажа и поняли, что нужно уже купить и вот эту толстую вату, которой мы будем изолировать наклонные части крыши. Вообще я уже давно слежу за ценами на эту вату. Все время мне хотелось какую-нибудь скидку, потому что я знаю, такое бывает раз или два раза в год, когда на эту вату делают скидки. И вот мы наконец-то дождались. Получается, мы купили где-то 90 квадратов ваты. И на это мы потратили 500 евро. Но 100 евро нам вернут на карточку магазина. И потом, когда мы поедем, к примеру, за гипсокартоном там, или за профилями, мы можем этими 100 еврами воспользоваться. В общем, получилось на 20% как бы дешевле, чем если бы мы покупали просто в обычное время. Ну что, едем дальше? Едем. Взяли микрофон, а то звук какой-то не очень. Да, мы уже почти приехали. На самом деле ехать-то ерунду, у нас тут километра 2 или 3. Но туда-сюда ездить тоже не хотелось. Ну да. Вообще, конечно, машинка едет очень бодро. У нее тут сколько, 6-ступенчатая коробка, дизель. Прям не успеешь на педаль нажать, уже 90. Так, ну что, прибыли. Считай, полдела сделали, остается разгрузить. Вот такая симпатичная тачечка у нас сегодня. Здесь написано Renault Truck Master. Да. Не, ну прям прикольная машина. Ту-ту-ту-ту-ту. Как? Вспоминается, как ты первый раз, помнишь, тоже материалы привозил на такой. Ну да. Хоп, и вот она вата. Она не тяжелая? Не, она вообще не тяжелая. Ну да, это тебе не гипсокартон разгружать. Ну. Так. Получается? Ага. Первые 3 штуки как-то так легко залетели, остальные что-то тяжелее стало. Я очень сильно обрадовалась, что нам дали машину, потому что целый день кататься туда-сюда вообще не хотелось. Так. Только что мысль пришла. Думаю, раз взяли машинку, можно было бы мусор увезти. Ну да. Но тут поняла, что сегодня четверг, и мусорка закрыта. Да. Да. Не подгадали. Последний пошел. Совсем.
совсем последний. Давай. Такая прям зарядочка с утра. Так, ну 10 штук привезли. Может быть, чуть не хватит. Но 1-2 мешка, если что, уже сами привезем. Фух, жарко стало, да? Поехали отдавать Но... машину. Фу, поехали. Вообще они молодцы. Работают с 7:30. Мне кажется, это прям... И без перерыва. Прям редкость. И на обед не закрываются. Ой, эти обеды. Заводи! Вау! Погнали. Присаживайтесь, мадам. Ты так высоко катится. Покатаю вас. Здесь прикольно, когда заводишь, стрелочки сразу такие хопа, как в спорткаре до конца, в обратную сторону. Я помню, на Ауди, чтобы это сделать, что-то там специально прошивал. Наверное, какие-то учения. А может, едут куда-то. Надо их объехать. Ну, тут на доме делают крышу. На мой взгляд, крыша была и так хорошая. Зачем они ее переделывают, как ты думаешь? Вообще, мне кажется, что у них есть такое правило, они где-то раз в 30 лет меняют черепицу и меняют лито, то есть вот эту вот контрабрешетку. В принципе, крыша она действительно была у них как бы нормальная, но, видимо, уже по стандарту пришло время поменять черепицу, они меняют. Вообще, на самом деле, очень быстро все делают. Они буквально за 2 дня ее всю старую убрали, и вот еще 2 дня прошло, и почти уже все накрыли новую. На самом деле, поменять черепицу это вообще не сложно. Мне кажется, что вот если бы мы сейчас бы заново, ну, такой дом, как мы купили, начали ремонтировать, я бы тоже поменял вот эти старую контрабрешетку. Она у нас как бы в таком состоянии, мне кажется, не очень. Вот. В принципе, когда мы тогда все это делали, можно было спокойно изнутри всю эту черепицу убрать, набить новую обрешетку и застелить все новое. Как бы это не сильно, если сам делаешь, не сильно дорого и как бы довольно быстро все можно сделать. Ну, когда мы сюда приехали, мы, во-первых, этого делать не умели, потому что мы ни разу такого не делали. А во-вторых, у нас все усложнялось тем, что до сих пор усложняется тем, что у нас дом находится прямо на проезжей части. И для того, чтобы что-то сделать с фасадом, с крышей, нужны там хорошие серьезные леса или лестницы и страховки. У нас этого нету. То есть нужно к этому подготовиться будет. Но мне кажется, что мы с тобой в ближайшее время ничего менять не будем. И с этой черепицей, которая на старом доме, тоже делать ничего не будем. Я думаю, что она еще лет 10 точно должна простоять. Главное, чтобы доски там пролежали нормально. Черепица-то то. Все основание крыши, оно сделано из дуба. То есть с ним ничего случиться не может. Единственное, вот что там такое как бы жиденькое, это как раз вот эти вот контрабрешетка получается. Прибываем к месту назначения. Отдадим сейчас машинку, поедем пообедаем и пойдем работать. Нужно поставить ее на то же самое место, где она была, да? Ну да. На самом деле прикольно, такое типа мини-приключение. Так, ну что, сегодня будем продолжать мы делать наш потолок. Вчера мы так и не купили подвесы, как оказалось, на Амазоне они что-то дешевле, наверное, процентов на 30, чем в магазине. Если бы мы их вчера с тобой раньше заказали, то сегодня бы их уже привезли. Но мы что-то притормозили, поэтому сегодня будем делать кое-что другое. Ну, как говорится, нам не обязательно прямо сейчас утеплять вот эту наклонную часть крыши, поэтому сейчас будем устанавливать наши стаканы для света, ну и зашивать дальше потолок. Вот такие стаканчики мы прикупили. В гардеробной у нас свет будет где-то здесь. Вообще я изначально хотел нашить металлическую контрабрешетку, тогда, конечно, было нам поудобней наши провода просовывать. Вот. Но тут что-то вдруг мне позвонил друг из Канады, говорит, зачем ты будешь морочить голову с этой металлической обрешеткой? В Канаде так вообще никто не делает. Говорит, бери, прям прикручивай гипсокартон к своему вот этому черновому потолку. Он все равно у нас как бы ровный по уровню. Вот, говорит, так тебе будет и быстрее, и дешевле, потому что профиля, кстати, стоит немало денег. Вот обычный профиль, вот этот вот, который мы используем, плоский такой, он стоит где-то 4 евро за штуку. А на этот потолок, я думаю, профилей, наверное, ну штук 15 бы точно ушло. Ты мне вот сюда рулетку засунь, а я там снизу пойду посмотрю, как оно будет. Тебе крикну, а ты мне скажешь, сколько до верха вот этой трубы. Понятно. Так. Стоп, стоп, стоп. Ты тянешь? Ты тянешь? Ну, мне хватит вот так, больше не тяни. Еще дай.
Так, сколько там у тебя? Я не слышу ничего. Сколько у тебя? 330. 330. Ну, звукоизоляция у нас хорошая. Я вот тебе кричу, ты вообще ничего не слышно. А ты меня слышишь? Не, я, по-моему, тебя слышал аж через окно, через улицу. Грубо говоря, тоже метр. В калькуляторе напишу сейчас. 5,30. 5:30. 5,30. Тут держи вот здесь где-то. 5,30. Еще 2 метра. 9:30. 9,30. Это мы сейчас вот это вот разматывать вот это будем все? Ну да. Давай уберем. Гипсокартон можно еще привозить. Он когда пачка маленькая становится, уже не так удобно с ним работать. Метр. Хочется уже побыстрее закончить с этим светом, с этой тонкой гофрой. Уже столько мы ее понараскручивали. Так, все, поехали. Так, раз, два, Ну, она хотя бы легкая. 3, 4, 10. Этот провод, его осталось тут метров, наверное, не знаю, сколько, 20. Он запутался. Черт его размотаешь. А еще Паша им игрался, типа, как вот, знаешь, пружинкой вот этой. У нас тут трава лучше, чем у нас там. Да сейчас только не успеет чуть потеплеть, начнем траву косить. Я только отдохнул от этого сенокоса. У тебя там на том огороде за это куры все делают, они справляются. Можно сюда привезти, они быстро тут все покосят. Ну, Они, конечно, еще те товарищи. Это раз, два, это 8, 9, 9, 10. А ты говоришь, нету. 10. 11. Ну вот, еще даже приличный кусочек остался. Ну, я же могу, знаешь, вот так просто, типа, стоять, вот так, оп. Только не надо торопиться. Давай. 2, это 3, это 4. Все. Я пошла. Давай. А подожди, вторую перчатку одену. Тянуть. Все. Все. Стой, стой, стой. По правилам мы должны сначала поставить утеплитель, потом получается профиля, на профиля пароизоляцию, и вот сверху пароизоляции уже перед гипсокартоном у нас должен идти вот этот вот кабель. Что-то мне даже с этой маленькой лестницы как будто низковато. Но на самом деле это уже событие. Смотри, появляется первая лампочка на втором этаже. Да. Это уже не просто так. Так, следующую лампочку мы делаем в будущем санузле. Значит, провод пойдет сюда. И тут у нас должно быть где-то центр будет 47, 48, что-то типа. Ну да. Вот так. Так, пришлось нам тут немного попылить, чтобы сделать отверстие для нашего выключателя. Потому что неохота на эту стенку делать обрешетку. Здесь мы гипсокартон просто приклеим. И провода от выключателя спрячем. Еще придется, наверное, там чуть постробить, чтобы розетки сделать. Нет, не надо здесь розетки на этой стене делать. Нет. Не, на самом деле оно очень легко как бы вырезается, но много-много пыли. Нет, я не хочу штробить больше ничего вообще. Адский головняк, Артем. Да, хочется крутить листы, а на самом деле куча подготовительной работы. Там. Давай, поехали. Так. Ну, сжала. Вот это мой размерчик лестнички. Так. Сейчас, подожди. А нахлёст должен быть или нет? Ну да, сантиметров 10. Нормально. Да. Только иди здесь приделай, где я натянула. Двигайся. Опа. Нет. Будем пробовать дальше проводить наши провода, да?
под пленку засунули. О, ля, там на чердаке темно теперь. А ты думал. Ну, казалось бы, только пленку прицепили, а уже такая темень. У нас градус меняется от этажа к этажу. На первом этаже где-то плюс 7. Здесь, наверное, плюс 10. Там уже плюс 12. Да? Ну. Подожди. Я готова толкать. Вот. Так, ну что, будем дальше мастерить простенок, чтобы у нас было куда провода спускать от выключателя. Мы, как всегда, пришли с одной идеей. Накрутить потолок. Ну да как его накрутишь? А, подожди, шуруп. Как его накрутишь, когда остальное не сделано. Ну что, поставим пару вертикальных стоек. Ну, вроде и неплохо, да? Опля. Так. Это получается у нас так. Сейчас самое сложное. Надо будет это поднять наверх. Это не очень удобно. Так тебе надо под низ взять или засунь руку вот в ту дырку под розетку, которая... Так? Да. Опа. Где-то так. Меряем, сколько нам питания на выключатель, куда мы его сюда засунем. 180 можно сделать, точно хватит. Так, давай 2,80. Держишь? Угу. Ну, теперь все. Красивый. Ну, тут, да, самый прикольный оранжевый, мне тоже нравится. Я не помню, что фиолетовый куда. Между проходными выключателями. А, точно. Так. Их у нас совсем мало. Так. Много останется. Давай просто его Да, засовывай, да, будем? Да, я думаю, что он и так залезет, даже без проволоки, без всякой. Давай я буду разматывать. Сейчас, подожди. Сколько? Оп, вот так? Ну да. Так, хватит? Ну, это Ага. много даже, наверное, да? Ну, много, не мало. Так, этот пошел у нас сюда. Вот примерно так. Угу. И теперь нам нужно питание еще сделать отсюда на следующий выключатель, да? Что-то мы целый день занимаемся этими проводами. Казалось, что мы сейчас закрутим весь потолок, а оказалось... Эмма утром говорит, можно я пойду к подружке? А после обеда мы с папой говорим, да, пойдешь, мы такой потолок закрутим и сразу пойдешь к подружке. В общем, пришлось спустить Эмму к подружке. Не, ну дай, я так приложим, и сразу будет понятно. Не, тут видно, что хватит. Давай. Это очень утомительно. Очень. Мне не нравится делать цветы. Мне кажется, в каждом ролике, как мы делаем. Свет говорит, что мне это очень не нравится. Теперь вот понятно, да, почему такие цены на установку выключателя и лампочки. Не говори. Когда ты за весь день, что мы сегодня сделаем, грубо говоря, раз, два, ну, грубо говоря, 2 выключателя и 2 лампочки. Вот такой у нас получился пирог. Так, ну вроде все. Попробуем, насколько наши идеи. Ага. Фу, так, ну вроде чуть-чуть закрепили, наверное, можно опускать, уже не упадет. Так. Опа. Весь потолок нам сегодня, конечно, сделать не удалось, но одну лампочку мы сделали, выключатель запланировали, чуть-чуть начали простенок. В общем, дело идет. Всем до новых встреч, всем пока, увидимся на канале.